Ну вот мы с вами изучили условный оператор, попробовали его в работе, написали уже 2 программы, проверили и убедились, что все у нас работает. Но это еще не все. Я хочу вам рассказать про оператор, про функцию switch case. Эта конструкция похожа на if, else. Но использовать ее намного удобнее, когда у вас есть много вариантов выполнения программы. Работает это так. Переменная, вы уже знаете, что это такое, которая приходит на switch, сравнивается с вариантами в кейс и выполняется тот кусок кода, который отвечает условию. Я предлагаю собрать схему, в которой у нас будет с вами и кнопка, и светодиод, и резистор, то есть все те компоненты, которые мы с вами уже изучили. И используя нашу функцию switchCase, написать следующий код, при запуске которого что у нас будет происходить? Если мы нажимаем первый раз, светодиод у нас включается с минимальной яркостью. При нажатии на второй, третий и последующие разы яркость у нас будет увеличиваться. Смотрим, как это у нас будет выглядеть. Мы уже с вами знаем, что для того, чтобы управлять яркостью светодиода, мы с вами используем команду analog_write. Как вы видите, в моем случае данная команда здесь присутствует. Если мы будем смотреть, опять же, про switch case и каким образом вообще мы обозначаем, что в нашем коде присутствует переменная, еще и переменная целого типа, как мы помним, это int, смотрим в самое начало кода. У нас как раз прописано int k равно 0. Все, то есть у нас задано начальное значение. Смотрим дальше. Если мы нажимаем на кнопку, сравниваем опять же с сигналом, да, с тем, который мы получаем, и тот, который нам нужен, а нужен нам нолик, что у нас будет происходить? Мы будем нашу переменную увеличивать. То есть у нас будет с вами некий счетчик, да, подсчет нажатий. Смотрим, что у нас будет выполняться. K++ команда, да, вот в данной строчке. То есть что это такое? Мы нашу переменную увеличиваем на единичку. Раз мы с вами ранее уже сказали, что она у нас целого типа, да, что нет такого, что мы там, допустим, будем на 10-ю, либо на 100-ю ее увеличивать там, и так далее. Команда плюс-плюс по умолчанию у нас увеличивает на единичку. Если у нас было 0, после нажатия наша переменная k чему будет равна? Правильно, единичке. Смотрим внимательно. Следующее, да, у нас как раз здесь идет вот условие if k больше 5. Почему я это написала? Обратите внимание, в нашем случае 5 кейсов. Да? То есть, но далее при нажатии на кнопку наша переменная будет также увеличиваться. Но кейсы под 6, 7, 8 и так далее у нас не прописаны. Поэтому, если у нас значение нашей переменной будет больше, чем данный предел, в нашем случае 5, нам нужно нашу переменную обнулить, то есть приравнять ее к нулю. Смотрим, что у меня здесь написано. Если k больше 5, k равно нулю. Вспоминаем, что я вам рассказывала. Двойное равно, это у нас идет сравнение. Просто равно, да, мы присваиваем нашей переменной какое-то определенное значение. Все, первые 2 условия мы прописали. Смотрим внимательно, как в коде мы прописываем нашу связку switch case. Да. Как мы приписываем связку switch case. Switch у нас работает от какой-то переменной. То есть, скажем так, это у нас некая коробочка, в которой есть различные случаи. Правильно? Так вот, коробочка под названием k, в которой есть у меня 5 кейсов. Если у меня кейс первый, то яркость у меня будет 50, как вы видите, да? Если я вытащу второй кейс, яркость у меня будет 100 и так далее. 150, 200, 250. Сейчас я предлагаю данный код вам написать. То есть мы выбираем с вами уже не блоки с текстом, а выбираем просто текст. Да? То есть потихонечку будем с вами учиться писать строчками. Пишем код, начинаем моделирование и проверяем, как данный код у нас будет с вами работать. Ну что, переходим к следующему компоненту, который называется пьезопищалка. Пьезопищалка на Arduino, которую часто еще называют зумером, пьезодинамиком или даже базером. Частый гость в проектах.
Это простой электронный компонент, достаточно легко подключается к платам Arduino, поэтому вы можете быстро заставить вашу схему издавать нужные звуки, сигнализировать, пищать или вполне сносно проигрывать мелодию. Да, я сейчас не шучу. Зуммер, пьезопищалка – все это название одного устройства. Данные модули используются для звукового оповещения в тех устройствах и системах, для функционирования которых в обязательном порядке нужен звуковой сигнал. Широко распространены зуммеры в различной бытовой технике и игрушках, использующих электронные платы. Пьезопищалки преобразуют команды, основанные на двухбитной системе счисления, единица и нолик, в звуковые сигналы. Как вы видите, пьезопищалка относится у нас и к Digital Output, и к Analog Output. Чуть позже мы это разберем. Вообще, пьезопищалка конструктивно представлена металлической пластиной с нанесением на нее напыления из токопроводящей керамики. Пластина и напыление выступают в роли контактов. Устройство полярно имеет свои плюс и минус. Принцип действия зуммера основан на открытом братьями Кюри в конце XIX века пьезоэлектрическом эффекте. Согласно ему, при подаче электричества на зуммер он начинает деформироваться. При этом происходят удары о металлическую пластинку, которая производит шум нужной частоты. Нужно также помнить, что зуммер бывает двух видов – активный и пассивный. Принцип действия у них одинаков, но в активном нет возможности менять частоту звучания, хотя сам звук громче и подключение намного проще. Также, как и у кнопки, да, есть датчик касания, также у пьезоэлемента есть уже также готовые компоненты, которые намного проще подключать к нашей Arduino. Обратите внимание, принцип тот же самый. Напомню, опять же, подключение SVG-S мы всегда с вами подключаем на пин, в зависимости от того, да, там, как мы хотим управлять нашим компонентом, либо мы подключаем его на шим-порт, так как у нас пьезопищалка является аутпутом, выходным сигналом, правильно? Либо мы подключаем на любой дискретный порт, это с 0 по 13, и можем там в дальнейшем управлять. Как мы будем с вами подключать стандартную пьезопищалку, да, у которой у нас нету контактов SVG, а присутствуют только две ножки, да, которые даже визуально у нас никак не отличаются. Так вот, одну из ножек мы с вами подключаем на минус, да, как вы видите, к минусовой шине она у меня здесь подключена. Вторую ножку мы подключаем сразу же на контакт. В данном случае я подключила ее на 5-й порт, и как вы видите, данный порт у нас является шим-портом. И не просто так. Сейчас мы с вами будем пробовать подавать сигналы и с помощью команды Digital, и с помощью команды Analog. Но выглядеть она будет у нас чуть-чуть по-другому, в отличие от светодиода. Но вообще управлять, скажем так, нашим пьезоэлементом мы можем двумя способами. Да? Первый способ это как раз Digital, через команду Digital Write, то есть по принципу, опять же, нашего светодиода, вспоминаем самую первую программу. То есть мы либо подаем напряжение, либо напряжение убираем. И обратите внимание, здесь мы обязательно должны указывать, да, так же, как и в светодиоде, время, сколько мы будем подавать на него напряжение, сколько времени мы будем его отключать. Тем самым у нас формируется с вами некая частота. Так вот, мы рассмотрели с вами первый способ управления нашей пьезопищалкой. Давайте же рассмотрим второй. Вы, наверное, думаете, раз у нас и Digital, и Analog, да, в одном лице, то мы будем с вами использовать команду Analog Write, все легко, как в светодиоде. Нет. Здесь у нас добавляется с вами новая функция, функция Tone. Смотрим внимательно. Как вы видите, мы указываем у данной функции, первое – это номер пина, куда у нас подключен пьезоэлемент, в нашем случае это 5-й пин, шим-порт. Указываем частоту, определяющую высоту звука в герцах, и обязательно указываем длительность в миллисекундах. Таким вот образом это выглядит. Ну и посмотрите, как мы можем с вами вообще оформлять данные задачи. Мы можем использовать данную команду с длительностью,
Можем использовать без длительности, да, и тогда у нас просто вот это звучание, оно будет запущено без остановки. Но в какой-то момент с помощью команды no tone мы можем вот это наше звучание прекратить. Тем самым мы остановим какие-либо там воспроизведения каких-либо звуков. Но вообще при написании собственных мелодий пригодится знание частот нот и длительности интервалов, используемых в стандартной нотной записи. Для того, чтобы мы смогли с вами проиграть какую-то гамму, да, мы можем указать, во-первых, ноту, начиная до, ре, ми, фа, соль, ля, си, да, и в обратном порядке также. Указываем частоту, указываем длительность, и тем самым вы услышите, да, что вот маленький компонент, да, маленький элемент, как он может, да, вообще какие мелодии нам проиграть и какие там звучания, помимо стандартного, помимо, скажем так, воспроизведения щелчка, да, после запуска данной программы. То есть здесь у нас просто будет такой характерный щелчок. Поначалу даже непонятно будет, что там какое-то звучание происходит. Но когда мы с вами уже настроим как раз звучание с помощью функции тон, да, то есть мы укажем номер пина, укажем частоту, ну вот, например, у нас частота у ноты до 261, да, то есть можем поставить 261 и длительность 1915. И вы услышите после загрузки данного кода этот божественный звук. Так вот, ребята, у меня теперь для вас есть задание. Какие компоненты мы с вами изучили? Светодиод, кнопка, резистор, пьезопищалка. Да, уже 4. И теперь я предлагаю вам выполнить следующее задание. Смотрим внимательно на экран. Вам необходимо собрать схему, да, состоящую из 3 кнопок, 3 светодиодов и 1 пьезопищалки. Также вам необходимо написать код, да, после запуска которого при нажатии на первую кнопку у нас будет проигрываться какая-то там одна мелодия, и наш светодиод включится первый. Когда мы нажимаем на вторую кнопку, у нас будет проигрываться другая мелодия. Второй светодиод у нас включается, первый выключается. И аналогично с третьим. Желаю вам успехов!